Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня опять очередной выпуск «Психологии у камина». Читаю вам вопрос. Вопрос из комментариев под видео. Вопрос мужской. Пишет мужчина. Читаю как есть, немножко длинный текст, немножко запутанный, сбивчивый. Но видно, что человеку хочется разобраться в этой проблеме, которая у него есть. Добрый день. Хотела рассказать о своей проблеме и буду благодарен за ваши советы. Я очень сильно влюбляюсь, можно сказать, намертво. Если мне нравится женщина, я вижу, что я ей нравлюсь, начинается что-то непонятное. Я начинаю мечтать про нее, возможно, это не мечты, а желания, иллюзии. Одна девушка, которая мне нравилась, оттолкнула меня и сказала, что я сильно влюбчивый. В последнее время, когда я чувствую, что влюбляюсь, торможу себя, останавливаю и гашу на корню свои чувства. Потому что ими я все разрушаю, какой-то коллапс. Вроде бы влюбляться – это хорошо, но когда я своей влюбленности даю волю, все портится. Как-то так оно все странно. И сейчас, когда я ощущаю влюбленность, я это просто выжигаю внутренним огнем, потому что в 100-й раз не хочу наступить на те же грабли боли и разочарования. А когда случается романтика, поцелуй, а тем более секс с женщиной, которая нравится, то сразу рисуется, что это любовь всей моей жизни. Хотя для этой женщины это бывает особенно ничего и не значит. Как-то хочется во всем этом разобраться и понять, где проблемы в понимании влюбленности, любви. Слышал шутку, что секс не повод для знакомства. Какая-то доля правды в этом, наверное, есть. С одной стороны, мне говорили, что я холодный к женщинам, но я знаю, что совсем не холодный, и, возможно, какие-то мои внутренние проблемы, которые вызывают гипервлюбленность, блокируются каким-то моим внешним проявлением. Если можно, помогите хоть немного разобраться, в чем я ошибаюсь, в чем неправильно себя веду или думаю, или двигаюсь в этом направлении. Уже почти 40 лет, и хочется иметь счастливые отношения, семью и, самое главное, любовь. Спасибо. Я вообще очень трепетно всегда отношусь к мужским вопросам, к мужчинам на консультациях, потому что мужчине гораздо сложнее решиться пойти на консультацию, рассказать о своих проблемах, сказать, что вообще проблемы есть, что вообще что-то не так. Здесь видно, что действительно автор этого комментария, он запутался. У него как бы противоречивые чувства, и есть уже какие-то сильные разочарования в отношениях с женщинами. И действительно, если уже под 40 лет, то есть это уже период, когда хочется, чтобы все оно улеглось, устепенилось, и уже как-то понять вообще, да, в чем же вообще смысл-то отношений с женщинами, в чем смысл любви, влюбленности. Действительно разобраться хочется. Но что сразу здесь кидается в глаза, да, сразу же из текста письма, то, что человек сам понимает, он сам и отвечает на свои вопросы, потому что говорит, может быть, я не прав в том, что когда у меня только возникает какое-то чувство, я сразу же дорисовываю, дописываю себя в голове сразу, что это любовь всей своей жизни, что вот сразу так. То есть нет такого периода наслаждение этим чувством, просто купание в этом чувстве. Сразу есть какая-то такая пошли первые эмоции, пошла первая влюбленность, первые какие-то, да, эмоциональные ощущения от влюбленного состояния. Все, надо сразу сейчас в это вцепиться и уже себе нарисовать будущее, сразу же нарисовать будущее, не успев, собственно, еще и получить, по большому счету, такие какие-то тонкие ощущения, удовольствия. То есть о чем нам это говорит? Что нас не учат радоваться с детства, нас не учат наслаждаться, в хорошем смысле наслаждаться. Ведь влюбленность, ее не надо в себе охлаждать. То есть пишет автор комментарий, что в себе выжигаю каленым железом. Зачем же такое прекрасное чувство выжигать каленым железом? Просто нужно уметь смаковать свои чувства. Это сродни тому, что, как, например, вот сейчас я провожу стримы про похудение, я всегда говорю, девочки, смакуйте еду.
Вы не будете есть много и переедать, и не будете набрасываться на неполезную пищу, если вы начнете смаковать, не будете спешить, научитесь пробовать на вкус прекрасное. И точно так же и в чувствах. Нельзя объесться чувствами, нельзя довести их до неполезного состояния, если мы учимся наслаждаться ими. Вот именно смаковать как изысканное блюдо, когда у вас появляется какая-то тяга к какому-то человеку. Ведь это прекрасно, что вы это чувствуете, что автор комментария это чувствует, что если мужчине уже под 40 лет, и он влюбчивый, то есть он может испытывать романтические чувства, это прекрасно, то есть речь не идет, что у него какое-то эмоциональное выгорание, что ему вообще уже ничего не радует, это прекрасно, это точно не нужно выжигать каленым железом, нет, но нужно научиться это смаковать, как вообще смаковать жизнь, она прекрасна. Если у вас сердце, оно открывается, вам нравится, на женщин вы обращаете внимание, видите в них прекрасное, у вас начинается состояние влюбленности. Смакуйте это, радуйтесь этим. Не надо сразу бросаться и все, это точно мое, сейчас я себе напланирую кучу детей, а в таком-то году мы поедем на Канары, а в таком-то году мы купим машину или дом или что-то, или просто в таком-то году, в такой-то час мы будем гулять под пальмами, а в таком-то, а осенью мы будем гулять под теми-то, под липами, а зимой под опавшими кленами. И что-то в таком. То есть, да, не надо планировать. Смакуйте, радуйтесь этого чувства, пробуйте, наслаждайтесь им. Не надо цепляться за эти чувства. Не надо цепляться сразу за человека. Вы наслаждайтесь ситуацию, которую вам посылает судьба. Вот это из того, что почему вот такое жесткое планирование. Сам же автор, он себе отвечает, что, может быть, я в этом не прав. Ну, конечно, не прав. Понравился человек, насладитесь. Вам дает судьба возможность насладиться такими прекрасными чувствами. Потом, значит, что тут еще, как бы автор уже сам себе и отвечает, то есть человек сам и анализирует. Вот, то есть пишет, что я совсем не холодный, хотя мне так говорят в отношениях, и, возможно, какие-то мои внутренние проблемы, которые вызывают гипервлюбленность, блокируются каким-то внешним проявлением. Ну да, то есть он сам как бы пытается разобраться и сам же себе и отвечает, что действительно есть какие-то внутренние проблемы, но про это сложно сказать, это как бы нужно разбирать на консультации. Действительно, какие-то внутренние проблемы, они какая-то неудовлетворенность жизни, может быть обида какая-то на кого-то, на самого себя, она может вызывать гипервлюбленность. Опять-таки, это сложное понятие, что такое гипервлюбленность. Тут скорее речь идет о том, что вот сразу такое жесткое планирование, жесткое цепляние за человека, зависимость от человека, впадение в зависимость от человека. Вот такое вот, да, вот это вот может это быть вызвано определенными какими-то комплексами, зажимами, энергетическими блокировками, психологическими блокировками, потерями какими-то, может быть, неосознанными, те, которые человек не помнит. С этим нужно разбираться более глубоко. Вот. И действительно, вот это вот состояние, когда человек сам понимает, что ага, будет опять новая влюбленность, и будет опять вот эти влюбленность, прекрасное чувство, как влюбленность, может сопровождаться вот этими неприятными проблемами, он начинает это блокировать тем, что внешне он боится проявлять свои чувства. И при том, что человек, у него может душа полностью быть открыта, он влюблен, внешне это может проявляться более сдержанно, более холодно, что тоже как бы не дает возможности женщине понять, а что же происходит. То есть идет такое запутывание в отношениях. Вот здесь вот, да, здесь нужно понять, поспоминать, а когда это началось, почему идет такая сильная зацепка именно за человека. Не наслаждение человеком, не наслаждение общением с ним, а идет такая сильная зацепка за самого человека, жесткое планирование. То есть что здесь? Что-то скрыто, да, что-то связано. Какая-то была потеря, какой-то страх, да, что если вот сейчас
открылось сердце какому-то человеку, сразу надо с ним быстренько все спланировать. С этим, конечно, нужно разбираться. Но на основное я ответила, что если вы влюбляетесь, влюбляйтесь, не надо ничего каленым железом из себя выжигать. Не надо такие прекрасные чувства выжигать каленым железом. А нужно научиться смаковать и наслаждаться этим прекрасным энергетическим обменом, когда вы влюблены, а не планировать сразу жестко. Дайте возможность чувствам раскрыться. Чувства, они как цветок. Они только зарождаются, как бутон. Полюбуйтесь на них. Ощутите всю красоту, всю начальную нежность. Потом они расцветут, они начнут раскрываться. Научитесь жить в этом. Не перебрасывайте сразу на прошлое, на будущее, еще куда-то. Но, может быть, какие-то свои болезненные ощущения прошлого, страхи, на планирование будущего. А влюбленность, такие прекрасные чувства, как любовь, влюбленность, даже влюбленность. Любовь – это уже когда влюблен, не каждая влюбленность перерастает в любовь. Но если мы говорим сейчас просто о влюбленности, то есть ей нужно наслаждаться здесь и сейчас. И тогда такого жесткого планирования не будет. Просто научитесь наслаждаться жизнью, особенно такими нежными, прекрасными состояниями, как влюбленность, здесь и сейчас, только здесь и сейчас. Смакуйте, радуйтесь. И думаю, что все у вас наладится, и все у вас еще будет. И семья, и любовь, и дети. Насколько я смогла в рамках видео, не на консультации ответить, я постаралась ответить. Счастья вам, мои дорогие. Не бойтесь влюбляться, не бойтесь любить. Это прекрасно. До свидания.